Здравствуйте, меня зовут Коваленко Иван, я являюсь руководителем компании «Уютный дом». Сегодня мы будем разговаривать о стоимости ремонта в Киеве. Мы расскажем стоимость ремонта, мы вам расскажем стоимость черновых материалов, стоимость чистовых материалов. Смотрите, часто такое бывает, что люди смотрят стоимость, там, допустим, ремонт квартиры от 2000 гривен метр квадратный, да, и звонят и спрашивают, что туда входит, или это полностью все материалы, да, как бы не понимают, как считать. То есть смотрите, стоимость ремонта в среднем в Киеве от 2000 гривен до 3000, то есть примерно, да, в зависимости от того, какой будет у вас ремонт. По полу, да. Что это значит? Некоторые думают, что 2000 это там квадратный метр, например. Нет. То есть, например, смотрите, если у вас квартира, давайте стандартную среднюю возьмем, двухкомнатная квартира 55-60 квадратов, да, по полу, по плану, то есть тогда стоимость работ будет составлять там 2000, это получится у нас там 120 тысяч гривен. Я думаю, понятно, да, по полу именно, который у вас в плане. Смотрите, то есть что касается черновых материалов, да, в среднем, вот мы уже сделали не один десяток квартир, да, как бы, и есть примерная цена, да, то есть, ну, вы что же понимаете, что есть разный ремонт, как бы, кому-то надо стены покрасить, кому-то обои, кому-то декоративную штукатурку, да, кто-то мрамор будет ложить на пол, то есть все индивидуально, но есть средняя цена примерно, от которой отталкивается, ну, весь строительный рынок. То есть эта цена составляет от 2000 гривен метр квадратный за стоимость ремонта. По черновым материалам в среднем, если фирма вам нормально делает, все качественно по уму, то это будет в среднем где-то 1300-1400 гривен за квадратный метр. То есть мы вам дальше покажем, расскажем, что входит в эту стоимость, чтобы вы не пугались, а то некоторые теряют сознание, думают, что в трехкомнатной квартире там все черновые материалы обойдутся там за 40 тысяч гривен, как мне звонят, там некоторые люди говорят, нам фирма предлагала за 40 тысяч гривен. Я просто не понимаю, как это, но мы вам потом объясним и покажем. Теперь, что касается чистовых материалов. В среднем чистовые материалы тоже, то есть, как бы я говорю цены нормальные, стандартные, то есть это, например, как бы двери, там, грубо говоря, там, Папа Карло в районе 5,5-6 тысяч, да, то есть я говорю про ламинат там в районе уже такого среднего качества от 300, там, от 350 гривен, там, например, таргет немецкий, более-менее неплохой, как бы, да. То есть я материал не говорю самый дешевый, не говорю, понятно, если ламинаты по 1500, по 2000, да, то есть я говорю адекватные, ну, цены, нормальные там, то есть вы же понимаете, можно плитку за 2000 гривен, ну, купить за квадратный, можно вполне неплохую там и за 600 гривен квадратный метр купить. То есть я уже среднюю цену вам говорю, то есть в среднем на чистовые материалы уйдет около где-то в районе 2000, то есть за квадратный метр. То есть что у нас на выходе получается? У нас получается стоимость ремонта, давайте возьмем в среднем 2500, потому что это, как практика показывает, обычно средний ремонт стоит где-то 2500 хорошего качества. Черновые материалы у нас получаются где-то в районе 1300, это 2800, и чистовые материалы в районе 2000. То есть это у нас получается 5800, ну в районе 6000 гривен, это полностью весь ремонт вам будет, это стоимость ремонта, как бы и с материалами, и с работой, и со всем, чтобы вы понимали, да, потому что некоторые думают, что и кухню можно сюда, и мебель впихнуть, и телевизор, и стиралки, вы же понимаете, какие сейчас цены, да, то есть, я думаю, ясно. Теперь, что, собственно, поговорим о стоимости работы. Смотрите, стоимость работ, то есть тоже, как бы, люди звонят, тут часто, типа, говорят, от 2000 и все, типа, да, как бы, вы же понимаете, что, ну, не бывает, это вам не колбасу покупать там на рынке, да, тут, то есть каждому индивидуально надо что-то сделать. Кто-то хочет там, например, как вам объяснить, мозаику, да, какую-то в санузле, там, либо хочет встроенную мебель, либо надо перепланировать, да, сначала сбить перегородки, да, заново штукатурить. У кого-то штукатурки нету в квартире, то есть это уже дороже будет, ну, то есть вы понимаете, да, как бы, что не бывает такого точного, вот именно такая цена. То есть в среднем надо просчитывать, ну, ориентировочно от 2 до 3000 стоит сейчас хороший качественный ремонт. А сейчас именно мы покажем, что туда входит, какие черновые материалы мы используем, как это делается, да, то есть и мы вам расскажем и покажем все.
Вот мы сейчас вам покажем черновые материалы, как мы делаем электрику, что уходит в эту стоимость. Как бы. Перед тем, как вам будут говорить стоимость, надо уточнять, какой материал, да, какие щиты, какие-то автоматы, хотя бы что-то, чтобы понимать, ну, что туда входит, да, потому что 40 тысяч гривен мне аж как-то смешно немного становится. Вот смотрите, как бы, вот такой щит, как бы. Вот у нас здесь стоит везде узол, даже неотключаемая зона есть здесь. Дима, наш заказчик, молодец, вычитал где-то, вот нам показал, даже немного мы у него поучились. Как бы реле напряжения, но это мы постоянно делаем, ну все как положено, как бы здесь. Вводные кабеля мы полностью новые все затягиваем, это постоянно. Так же самое, слаботочку, TV, FTP кабель, то есть вот наш электромонтаж на потолке, то есть вот так вот выглядит. И здесь в двухкомнатной квартире, здесь не 100 метров кабеля, как некоторые думают, здесь легло сюда кабеля в районе 400-500 метров, как бы, со слаботочкой. Все вертикально везде, все четко по уровню, все как положено. Нету крестов по потолке, да, там как бы не будет такого, что ты там будешь картину прибивать, либо какую-то полочку и попадешь в провод. Все четко, все провода идут четко по вертикали. Что касается сантехнических работ, вот как говорят, там дорого, да, вот смотрите, если кто-то хочет вот делать вот такую сантехнику, да, то есть это тоже черновые материалы, гребенки, здесь косвенный бойлер, редуктора давления, ну, все как положено, фильтр самопромывной. То есть вот здесь вы уже не влезете в 1300 гривен за квадратный метр, здесь каждый фитинг, один вот этот фитинг, стоит минимум 150 гривен, понимаете? То есть, а здесь их, ну, понятно, да? То есть тут стоимость будет уже другая. Смотрите, есть вот еще такой вот сантехмонтаж. Здесь уже, конечно, гребенок нету, но все равно. Вот смотрите, здесь у нас стоят редуктора давления, фильтра самопромывные и антипотоп. То есть вот это минимум, который должен стоять, я считаю, в каждом ремонте должно быть, то есть, такая сантехника. Это минимум как бы. И некоторые люди часто спрашивают, а что у вас дороже, чем у других? Как бы. Вот здесь уже в этой нише, только по черновым материалам уже в районе 9000. Что теперь касается на стоимость ремонтных работ, да, как бы, смотрите, суть ремонта в том, кем выполнен ремонт, да, то есть это самое главное, это человек, который будет делать вам этот ремонт, то есть, вы же понимаете, можно как бы выключатели там по 300 гривен штуку, да, покупать, можно плитку покупить за 1000 гривен, но если оно сделано некачественно, то оно теряет свою стоимость, да, и свой вид, как бы, и суть какая, то есть люди мечтают о ремонте, всю свою жизнь, да, покупают эти квартиры, и можно просто запортачить все одними работниками. Да. Если вы смотрите, что вам цену предлагают ниже рыночной, то стоит задуматься, кто его будет делать. Да, как бы. Вы же понимаете, что сотрудник, уважающий свой труд, он не придет работать вам за 3 копейки. Он такой же человек, как и мы. То есть, ему так же самое, у него должен быть там автомобиль, у него есть семья, он ездит отдыхать. Он такой же человек, как и мы. Собственно, от этого мы отходим, что ему тоже надо платить деньги. Вы можете сэкономить каких-то там 300 гривен на квадратном метре, но вся ваша мечта, которую вы пытаетесь воплотить в жизнь, она просто сольется в унитаз. Надеюсь, это видео вам было полезно. Подписывайтесь на наш канал, делайте хороший ремонт и всем до свидания.